Установите нижнюю часть рукоятки в фиксатор и установите на газонокосилке. Закрепите с помощью барашковых гаек из комплекта. Повторите действия с другой стороны. Установите держатель сетевого провода. Соедините верхнюю и нижнюю часть рукоятки управления и зафиксируйте с помощью винтов и барашковых гаек. Установите фиксатор для кабеля. Установите рукоятку в пазы на верхней крышке травосборника. Установите травосборник. Газонокосилка готова к работе.